Всем доброе утро. Сегодня 16 апреля 2023 года, воскресенье, Пасха. Всех православных поздравляем с праздником. Находимся сейчас мы на VIP-водоеме и наблюдаем с вами поимочка. Запуск у нас прошел. Есть поклевочка и реализованная. Так, здесь, наверное, на пасту, да, скорее всего? Паста желтая. Паста желтая, сыр, классика. Вот погода, друзья, стабилизировалась. Ветер стих, солнышко, потеплее немножко стало. Все стало возвращаться на свои круги. Очередная форель на родную, старинную, добрую сырную пасту. Смотрим дальше. Друзья, только что была поимочка. Сейчас подойдем, посмотрим, тоже узнаем на что. Ух, какая хорошая мамочка попалась. Доброе утро. Так, на что у тебя взяла? На бабушкино пальто. Да ты что, нет, серьезно даже? Да, Даже вот, так? вот. Видите там? Сейчас я достану. Так, бабушкин. Это у нас актив или пассив? Я не разберусь никак. Это пассив. Пассив, на пассив клюнуло. Сейчас, не торопись, не торопись. Я до пятницы совершенно свободен. Хорошая рыбка попалась. Просто не могу это воткнуть. Вот было бы очень. Кстати, я бы вам даже показал. Ну, подождем, мы не торопимся. Да, я только, походу, углубляю. Да, но мы только еще учимся. Тянуть надо. Вы тяните, а я это... Да я вроде тяну. Ничего? Нет? Не идет? Нет. Блин. Так, ладно, выключаемся. В общем, смысл бабушкино пальто рулит. Сейчас достанем, сфотографируем, приложим. Настолько съедобное. Что всем нравится, да? Так, друзья, работает пальто опять. Так, друзья, достали мы здесь крючочек, но вот тут происходит поимка сбоку. Видите, у нас приехал в самый последний момент. Только недавно разложился, забросил, есть поимка. Видите, это на спиннинг, я понимаю, на актив, да? Нет, на Нет? пассив. На пассив. Ну, Пока я там настраивался. Магот, трехцветный магот, черно... немецкий флаг. Немецкий флаг, да, будем так. Более лаконично, да. Есть именно такая расцветка. Сейчас мы покажем. Вот рыбка пошла. Отлично. Ну, сегодня совсем другой коленкор. Поудобнее стал и клев, и рыбакам покомфортнее стало. Слава богу, стабилизировалась немножко погода. Невыносимые дни эти были, конечно, очень трудные. И холодно, и волна, и все. Вода очень сразу помутнела. Но вот сейчас немножко стало просветляться все. Наблюдаем далее. Друзья, наблюдаем с той стороны. Вот с дальней поимочкой. Леха бурый, по-моему, вываживает. Прибыл он у нас, приболел очень сильно. Сейчас немножко в себя пришел. Сразу на рыбалку. Вот человек. Да, это он. На сутки приехал. Производит вываживание. Алексей молодец, ловит всегда хорошо. Понимает толк в рыбалке. Все есть реализованное. Молодец. На выходе узнаем на что. Так, друзья, наблюдаем очередная поклевка. На глазах у нас происходит. Идем посмотрим. Да, ну сегодня совсем, конечно, другой. Прям чувствуется. Поклевки пришли в стандартный свой режим. Работает рыба, как и положено, до ветреной погоды. Небольшая попалась, спортивненькая. Небольшое количество у нас ее присутствует. Мы ничего не отрицаем. Так она есть. Рыбаки тоже об этом знают. На что клюнул? Подскажи. На пасту с этой. С резиной, да? Угу. Все, классические приманки вновь в тренде. Все работает.